Впервые за несколько лет на 9 мая мы вышли в город. Это было поводом накраситься. Вместо базы под макияж нанесла сыворотку с витамином С. Она не только увлажняет, но еще и борется с постакне. Было очень мило и уютно в городе, несмотря на то, что мы вышли уже вечером. Я даже на классиках вот успела попрыгать. Увидели прекрасные инсталляции. Я несколько раз плакнула. Кстати, да, я принципиально не хожу на салюты, потому что мне дико обидно, что такие гигантские, просто огромнейшие деньги пускают буквально на ветер, вместо того, чтобы отдать их ветеранам, которых, давайте будем честными, осталось единицы.